Мир вам! Слава Богу, что мы на этом месте, все вместе и в одном духе. Это милость Божия, что мы служим Ему, и я могу сказать это смело, потому что в 88 году, в далеком 88 году, уверенно шел в ад, не зная о Боге, но Господь дал встретиться с Ним. И именно с 88 годом, 11 сентября, я уверовал, связано мое первое воспоминание о жатве. И как вы думаете, какие слова постоянно на моем слуху? Одна листва. Вы знаете, это очень часто напрягает мою христианскую жизнь, напрягает мои христианские нервы, напрягает мой дух и заставляет задуматься. Не является ли это пением обо мне? Кто-то может подумать, ну, наверное, представитель никогда так не думают, особенно если у них был какой-то успех служения, кто-то покаялся через них, они многим покрудились, проворедовали. Не знаю, как кто, может быть, моим братьям больше в этом плане uh, повезло, извините за такое слово. Но мне очень часто приходится думать, господи, у меня такое ощущение, что я бесплоден. И это нормально испытывать себя, проверять себя, истинно ли ты в вере и истинно ли ты приносишь те плоды, которые угодны Богу. Когда я читаю Евангелие от Матфея 13 главу и нахожу такие слова, не имеет себе корня, непостоянен, когда настанет скорбь или гонение за слово, тотчас соблазняется, я вспоминаю эти моменты, когда что-то происходило в моей жизни, я начинал ругаться с Богом. Может быть, у вас этого не было, у меня это бывало. Когда я читаю Священное Писание дальше, в этом же тексте нахожу интересное, интересное слово о тех, которые слышат слово, но забота века сего и обращение богатства заглушает слово, и оно бывает бесплодно, бесполезно, по сути дела. Я думаю, Господи, как часто я вроде бы слышал слово, но не понимал. Но сегодня я хочу вам сказать нечто. Господь сделал что-то особенное, особенно когда я вспомнил одного брата, был проповедник в одной из церквей, где нес служение, и вот братья как-то собрались, и так как этот брат был очень сварлив, постоянно ссорился, хорошо проповедовал, но очень сильно ссорился. И в другом был бесплоден, братья собрали и сказали, слушайте, брат, мы, мы тебя любим, ты старше многих из нас, но мы видим вот эту колючий в жизнь. жизни, мы видим бесплодность, листву по-настоящему. Прости нас, брат. Мы вспоминаем притчу, помните, э, братьям говорит тот человек, который вел это собрание, говорит, помните, окопал, как просил садовник, обложил навозом. Мы тебя хотим поставить на церковное замечание, чтобы ты примирился с братьями. Мы тебя очень любим, но не хотим, чтобы ты ушел. Его спрашивают, брат, ну как ты чувствуешь себя после этого? Он говорит, вы знаете, я вспомнил слова другого брата, у которого примерно такая же ситуация была. Он сказал да, буквально следующее. Говорит, а копать не вижу, чтобы копали, но навозом хорошо обложили. Очень часто нас нужно обложить навозом. И особенно тогда, когда мы приступаем к Слову Божию и видим нечто необычное. Знаете, здесь два брата, которые, оказывается, Вдвойне, братья. Почему? Потому что друг друга не знают. Первый раз встретились с братом Сергеем. Мы, но у нас один отец. И этот отец решил, что свидетельство двух сегодня будет истина. Я считаю, первый псалом, Читаем следующий текст. «Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых и не стоит на пути грешных, и не сидит в собрании развратителей, но в законе Господа воля его, и о законе его размышляет он день и ночь. И будет он, как дерево, посаженное при потоках вод, которое приносит плод свой во время своего лист, которого не вянет, и во всем, что он не делает, успеет». Аминь. Аминь. Тема сегодняшнего размышления буквально следующая. Божье определение плодовитой жизни. Мы очень часто думаем, что мы плодовиты, потому что мы пришли в церковь, мы надели себя маску благовидности, а очень часто это бывает маска, потому что мы переживаем что-то дома. Опять же, знаем много историй, как и в моей жизни, бывало бывает, что ты идешь на собрание, а мира нет. И вместо того, чтобы упасть перед Богом и сказать, Господи, у меня нет этого мира, ты приходишь и думаешь, что ты приносишь плод. Ты рассказал стихотворение, ты сказал проповедь, ты участвовал в хоре, ты служитель. Но Бог хочет, чтобы плодовитая жизнь совершалась по Его определению. Не так, как мы хотим, не так, как мы ее видим. Мы сегодня слышали слова, что многие придут тогда и скажут, не твоим именем пророчествовали, не твоим именем бесов изгоняли, не твоим именем больных исцеляли. Он скажет, отойдите от меня, делающий беззаконие, никогда не знал вас. Я вспоминаю Каина и Авеля. Каин приносит этот плодов в рук своих. Он пахал, он пахал, он показывал Богу руки. И говорю, Господи, посмотри на эти руки. Ави принес овечку. Но Бог принял овечку, а жертву Каина не принял. Почему? Каин принес жертву по своему понятию. То, что он считал, что он должен дать Богу. Вместо того, чтобы услышать, что Бог хочет, чтобы ему принесли. Мы очень часто слышим не то, что должны. Мы слышим то слово, которое распространяется, как еще на Писание, 2 Тимофея 2 глава 16 стих, говоря о пустословии и о тех людях, которые будут преуспевать в нем, так и имени Филипп, которые отступили от истины, говоря, что воскресение уже было и разрушают в некоторых веру. И выше сказано, слово их, как рак, будет распространяться. Поэтому книга Псалты, вот эти слова для нас очень важны, чтобы мы поняли для себя Божье определение плодовитой жизни. Во-первых, очень важно понять, что есть стандарт Божьей продукции. Вы знаете, когда кто-то из вас, кстати, работал на поле на ну, огороде, я собирал как-то плоды персики в летнем сельхозотряде. Так вот, нам давали определенный стандарт. Вот в эти ящики вы кладете такие плоды. В эти ящики вы кладете плоды поменьше, а вот те, которые подпорчены, на них что-то там есть, ржа какая-то, вы кладете в другое место. У Бога точно такие же стандарты. Если мы по-настоящему хотим нести Божий плод, мы должны понимать это. Первое, что мы замечаем в этом отрывке, мы видим условия плодовитой жизни. Плодовитый верующий не ходит на совет нечестивых. Он не ходит туда. Такое впечатление, что сегодня в церкви проложена дорога нечестивых прямо посреди, посреди, посреди рядов. Мы можем заметить, что происходит сегодня в церквях. Я, когда готовился к проповеди, думал, что же происходит сегодня в церквях. Так вот, в одной церкви, которая несколько лет назад была консервативной, устроили танцы с шестом. Потому что они сказали, нужно прославить Господа своим телом. У нас есть одна сестричка, которая умеет хорошо танцевать. Это был танец для Иисуса. Я не знаю, сколько их она тогда соблазнила, но такое ощущение, что она очень долго стояла на пути грешных. И это в церкви произошло. В церкви, которая когда-то была консервативна. Почему это произошло? Потому что они исполняли условия плодовитой жизни. Они начали ходить на совет нечестивых. Повышение урожайности должно происходить не за счет селекции. Да, вот, простите, повышение урожайности должно происходить либо за счет селекции, но никак за счет употребления каких-то дополнительных средств. Сегодня мы видим, используют ГМО, используют разные дополнительные средства, которые помогают повысить урожайность. Мы покупаем курицу в магазине и не знаем порой, что в нее напичкано много разных антибиотиков и разных веществ. Мы не должны ходить на совет нечестивых. Потому что это напоминает как раз именно вот это внедрение разных технологий, которые отвлекают от естественной плодовитости. И хотя бы чтобы показывали прирост численности населения в церкви, а именно так это выглядит, такое впечатление, что церковь измеряется количеством тех, кто туда приходит. Условия плодовитой жизни связаны с тем, что мы понимаем, что такое совет нечестивых. Я вспоминаю одну простую историю историю, когда сын Соломона Равам пошел советоваться не со старейшинами, а с молодыми людьми. Такое впечатление, что сегодня церковь советуется четко идет по стопам Равама, советуется с молодыми людьми. Молодым людям хочется развлекаться, хочется веселиться. Но давайте посмотрим на молодого человека книги-притчи, Куда он пошел, где он стоял? Он стоял там, где была блудница. Посмотрите, что говорит Екклесиас молодому человеку. Веселись, юноша, в одни юности твоей. Но помни, что за все это придет Бог тебя на суд. Помним ли мы это? Помним ли мы, что Бог хочет, чтобы мы использовали это условие в своей жизни? Не ходили на совет Это очень легкое показатель нам в нашей жизни. Мы видим из церкви, куда мы пойдем. Да, мы покушаем, мы пообщаемся, а потом куда мы пойдем? Я вспоминаю, когда я первый раз озадачился хождением на совет нечестивых. До уверования я очень часто со своим другом ходил на рынок, знал, как много обманывают там и как много там творится беззаконий, и неправ. Что интересно было, когда я уверовал, 50% верующих э, были на рынке. Они все приходили на рынок, либо продавали, либо покупали. Они шли сразу на совет нечестивых, они не думали о том, чтобы по-настоящему размышлять о том, что Бог хочет им дать. Им интересно было посидеть Словом Божьим, им интереснее было заработать побольше денег в тот день. Когда я читаю параллели, я вижу очень интересную истину, очень интересную параллель. Мы читаем, а, вы выслушайте значение притча, о сети, 12 глава. «Ко всякому слушающему слово о царстве и неразумеющему приходит лукавый и похищает посеянное в сердце. Вот кого означает посеянное при дороге. Если вы удивляетесь тому, что вы не запомнили проповедь, а у меня тоже такое случалось, я тоже порой удивлялся, и порой даже удивляюсь сейчас. Наверное, поэтому Господь нам дал псалом первый дважды сегодня. Скорее всего, вы просто не размышляли. Почему? Потому что вы послушали, но ну, вы посадили как минимум сегодняшнее семя в своей жизни у дороги. Вы пошли и ушли в сторону. Вы пошли занялись своими делами. Вы вышли из церкви, видели, посмотри, какая тачка приехала. проехала. Ты посмотри, как, как она нафарширована. Я вспоминаю молодых людей, которых я так недавно видел. Они реально так размышляли. Они не стали думать. А что, что нам сказал сегодня проповедник? А что нам говорил сегодня Бог? Что Бог хотел вообще проговорить через это собрание? Нет. Они стали тут же дороги прямо в буквальном смысле слова. Не стоит на пути э, грешек. Дерево не посажено у дороги для того, чтобы приносить плод, а для того, чтобы отравлять. Я вспоминаю, как одно время в Молдове было популярно отвозить э, орехи, покупать, э, продавать, простите, в Москву. Очень многие верующие этим э, грешили. Я не боюсь сказать, почему грешили. Потому что огромное количество деревьев в Молдове, орехов посажено при дороге. И ученые еще в советское время говорили о том, что нельзя есть плоды тех деревьев, которые посажены при дороге, потому что они высокотоксичны. Но верующие не обращали на это внимание. И многие потом спрашивают, почему, Господи, ты нас наказываешь, бьешь? Потому что мы похожи на сами на эти деревья. Мы берем то, что у дороги, и отдаем другим. Кто-то сказал, что ты будешь питать других тем, чем питаешься сам. Мы читаем, не сидит собрание разводителей. Мы не кладем вместе гнилые продукты с хорошими. Это глупая хозяйка, которая возьмет, оставит гнилую картошку с, хорошим хорошей. Сегодня хороший пример был, визуальный, с картошкой. Я помню, сколько мне не нравилось с мамой перебирать картошку гнилую. Потому что выращивали сами Мама говорила, ты любишь жареную картошку? Я говорю, я тебя пожарить все, вопросы быстро проходить, потому что я очень люблю жареную картошку с луком. Мы очень часто не замечаем, что кроме условий плодовитой жизни, здесь нам в Священном Писании предлагается определенный характер плода. Плод должен соответствовать своему предназначению. Это уже не просто стандарт, это то, кем мы должны быть. Мы читаем очень важный момент здесь. Посаженная при потоках вод, которая приносит плод свой. Мы так часто пытаемся на кого-то равняться. И самое страшное, ладно, когда мы равняемся на кого-то, знаете, может еще быть похоже, как Сива начинает приносить абрикос, как это с собой называется, прививка, да, это еще не так страшно. А представьте себе, что мы начинаем выглядеть как ложный плод, потому что есть настоящие опята, это виду, такие сложные опята. Вы можете съесть опенок, он будет полезным, вы съедите ложный а, а опернуть он принесет то вред. Yes. Точно так же многие во время апостола Павла проповедовали Христа нечисто, думая увеличить тяжесть уст его, уз его. Почему они проповедовали так? Потому что они пытались копировать его. Они пытались сделать так, как он. Я как мы, молодые проповедники, пытались копировать Виктор Гамма. Мы даже говорили, так, знаете, таким тоном, Это было вот дело смешно. Почему? Потому что нужно подражать вере этих людей. Нужно подражать тому, чему они следуют, что они слушают, как же они не, пытаться повторить их речь. Мы очень часто похожи на тех, которые хотят принести, как принес другой. А на самом деле это означает буквально следующее. Мы просто завидуем. Мы хотим быть такими, как они. Бог говорит, чтобы мы все вместе, ты и я, приносили тот плод, который характерен именно для тебя. Может быть, ты слива в Божьем саду, может быть, ты виноград, может быть, ты что-то другое. В общем, это, естественно, на лоза, но хочется обозначить именно это понятие, тот свой. Дополнительные требования, которые мы можем здесь заметить, своевременность плодоношения. Мы очень часто поздно вспоминаем, вот в этой ситуации можно было поступить так, в той ситуации можно было поступить так. Мы просто не размышляем над Словом Божиим. Почему? Потому что в контексте этого своевременного плодоношения стоит в законе Господа, воля Его, и о законе Его размышляет Он день и ночь. Знаете, что я замечаю сегодня? Иногда даже за собой. Часто я, правда, пользуюсь этой техникой, чтобы открыть Слово Божье, потому что много разных переводов, все. Но я замечаю, как очень часто день и ночь мы в гаджетах, мы в Фейсбуке. Мы в каких-то, причем уже смотрю пожилые люди, открывают странички и любят лайки, хотят посмотреть сколько лайков, сколько они фотографий разместили. На самом деле не в этом, не в этом польза для нашей жизни, не в этом а суть того, что может дать нам приносить добрый плод. Очень важно понимать, что мы должны быть высажены действительно в Доме Божьем, посажены быть в Доме Божьем. Почему? Потому что мы читаем, что посажены при потоках вод. Где потоки вод? Куда мы стремимся? Мы стремимся чаще всего в канализации этого мира. Почему мы не видим простых вещей? Я очень люблю это слово. Кто-то может сказать, что я буквально утрирую, я не утрирую. Я верю, что сатана не может до конца скрыть своих следов. К примеру, желающие обогащаться впадают в сеть, да? И мы смотрим, как действительно впадает в интернет, да, международная сеть. Попадают еще в какую сеть? Сетевой маркетинг. Еще какую сеть? Я думаю, что вы найдете телевизионная сеть. Сатана расставил везде свои знаки и такое впечатление, что вместо того, чтобы в законе Господа быть, мы бываем там, где мы не должны. Быть. Наш вянущий лист может говорить о том, что происходит внутри нас. Почему? Потому что мы читаем здесь, который приносит плод свое время, и лист которого не вянет. И во всем, что не делает, успеет. Когда я смотрю то, что у меня что-то не получается, я задаюсь вопросом, Господи, может быть, я просто не доверяю тебе этот вопрос? Иосиф был поразительным человеком, который явил в себе пример того, что можно успеть во всем, во всяком месте и даже в тюрьме, даже тогда, когда ты обвергнут друзьями. Чем шире применимость нашей жизни, тем больше свидетельство нашего блаженного состояния в Иисусе Христе, тем больше Бог нас может применять. Мы читаем слово 2 Тимофея, 3 глава, 17 стих. Да будет совершен Божий человек ко всякому доброму делу приготовлен, ко всякому, никакому-то Почему это очень часто не происходит в нашей жизни? Может быть, просто потому, что мы не понимаем Божьего определения плодовитой жизни нужно задать себе просто несколько вопросов, которые помогут неоднократно возвращаться к Слову Божьему. Что нужно удалить из моей жизни, чтобы приносить плод угодный Богу? Кстати, этот вопрос уже звучал сегодня. Просто, может быть, он несколько иной формулировки звучит, но точно об этом же. Что нужно удалить из моей жизни, чтобы приносить плод угодный Богу? Второе, какие поступки оказались по-настоящему плодами в моей жизни? И, может быть, отравили даже жизнь других? Соответственно, нужно задуматься и раскаяться в этом. Мы читаем, дальше можем задать себе вопрос, что нужно привнести в мою жизнь, чтобы приносить больше плода, потому что это естественное желание приносить плод, потому что Иисус Христос сказал в Евангелии от Иоанна, 15, глава, 16 стих. Не вы меня избрали, а я вас избрал и поставил вас, чтобы вы шли и приносили плод, и чтобы плод ваш пребывал, да вы чего не попросите от Отца во имя Мое Он дал вам. Хотим ли мы, чтобы наш плод пребывал? Тогда он должен соответствовать определению плода, которое дал Бог. Поэтому давайте задавать себе эти вопросы, для того, чтобы еще раз прибегать к вечному Слову. Аминь. Давайте будем молиться.